Зараз є на телефонному зв'язку Юрій Золкін, це керівник військово-цивільної адміністрації станиці Луганської, який е, каже, що це дуже небезпечна ситуація, яка зараз складається і що станиця дійсно може залишитися без контролю українських військ. Пане Юрію, доброго вечора. Дякуємо, що долучились до студії громадського. Отже, ситуація на сьогоднішній день така. З більшому сожалінню я достовірно не знаю, так де будет нарисована так называемая рамка. И какие улицы, поселка туда могут войти. В километровую зону на сегодняшний день по факту входит и районная державная администрация вместе с районной радой, вместе с финансовым управлением и другими службами. И Сбербанк, вот, пенсионный фонд, управление захисту, управление освиты, районы будинок культуры. Вот, э, Музыкальная школа, ДЮС США и много-много других э, учреждений, они находятся в 800 метрах от линии разгр... разграничения. Какие именно улицы предполагается ввести э, в эту зону, мне пока непонятно. Но люди простые задают вопрос, каким образом э, украинская влада будет осуществлять свои полномочия на вот этих улицах, которые не будет контролировать ни вооруженные силы, не полиции запрещено с оружием там находиться, как полицейский без оружия будет выходить на вызов на линии фронта, как будут работать МЧСники, если возникнет пожар, как будет работать скорая помощь. Вот тот же работник МЧС, который у нас все являются участниками боевых дней. То есть потенциальными врагами так называемой молодого нового образования непонятно какого Но вот они являются заложниками ситуации то есть выйдут на пожар и будут потенциальными гостями вот в тот преступный мир кто будет контролировать кто будет приходить вообще непонятно поэтому общественность которая настроена про крайне возмущена таким решением. Буквально три дня обрывается телефон, люди приходят и высказывают свое возмущение. Они, насколько понимаю, представители общественных организаций, на сегодня начали готовить какие-то акции протеста в виде пикетов там и так далее против такого решения, потому что оно никому непонятно. Как говорят простые, активисты, как, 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 как говорят буквально секунду, как говорят простые люди, каждый сантиметр саничанской земли полит кровью наших солдат. Никому его сейчас отдавать и под контроль кого? Люди не понимают. Если бы это была вооруженная нить, Творческа міжнародна, це була бы одна постановка опросу, а діла серую зону ніхто не дасть тих стані пане Юрію. Тобто я правильно розумію, що люди зараз готові виходити на протести? Скільки таких людей взагалі? Тому що там дуже різні настрої в станиці Луганській, ми пам'ятаємо. Якщо на протести, то коли ці протести ну, вже, вже готові? очень разные но по крайней мере все даже люди которые мягко говоря не сильно э, любят украинскую державу они сейчас состром с большим относятся э, к такому решению потому что Представляете, вот 23 числа у нас проходил грандиозный праздник, когда дети спокойно выходили в футболках с украинской символикой державной, когда дети держат, держат в руках державные прапоры и так далее. Они сейчас все заложники этой ситуации. Как можно людей оставить вот в такой непонятной зоне, которая не будет контролироваться украинской владой? Вот. Мне это, допустим, непонятно, как и людям до сих пор. Mm -hmm. Пане Юрію, але ви ж читали, мабуть, цей рамковий документ, там деться тільки про те, що збройні сили України відводять, відводяться. не йдеться про національну гвардію, не йдеться про прикордонників, не йдеться про поліцію. Ми розуміємо, що КПВВ залишається, прикордонники залишаються. Фіскальна служба, служба безпеки України залишається. Тобто, все таки, ну не виходить, що станиця там залишається повністю без будь-яких військових озброєних. Я маю на увазі, які би могли контролювати якусь ситуацію. То, что я знаю по положению на сегодня, это э, те улицы, которые войдут в эту зону. Там те же полицейские не имеют права патрулировать эти э, улицы с оружием. В условиях, когда нет сплошной линии фронта, когда диверсионно-разведывательные группы противника регулярно заходят на околицы станицы и регулярно происходят боестолкновения, вот, то они будут там просто гулять. Как наши полицейские без оружия пойдут э, выполнять свои функции? Угу. Как они будут выполнять? Никто не понимает. Поэтому действительно э, у, у людей очень большая настороженность по этому вопросу. Даже те, кто, я еще раз повторяю, не сильно за эти два года полюбил Украину, они просто э, понимают, что... Э, происходит что-то непонятное для них, и ну, куда-то не туда все это ведет. Я больше того скажу. Мне сегодня одни из активистов прямо сказали, что вот те, кто подписал эту вот такую угоду, пусть они сделают возле своего дома в конче заспи, этот квадрат, 4 квадратных километра, куда не будет иметь права ни полиция с оружием зайти, ни другие сбройные формулания для того, чтобы защитить этих людей там. В чем парадоксальная ситуация? Мы людей ставим заложниками. Если хоть один дом жилой войдет в эту так называемую вот рамочку, то это очень большой риск для простого человека. Угу. Пане Юрію, останнє запитання дуже коротко. А от відчуття того, що якщо війська все-таки відійдуть на ту відстань, тому що для цього ж було все зроблено, то буде менше обстрілів. Не буде обстрілів зі стрілецької зброї, не буде якихось снайперських а, обстрілів. Тобто, що, що не буде таких провокацій, які постійно відбуваються на фронті, і навпаки, буде для людей простіше. Настя, станіця Луганська вже пройшла. Все. В том числе два года назад начинали с того, что вот как раз вот эти улицы 5 за 5 украинской земли отвоевали. Здесь погибли бойцы Черниговского батальона милицейского, бойцы э, национальной гвардии батальона Кульчинского погибли. Погибли, погибли э, представители Збройных сил Украины. И сейчас отдавать эти метры Украинской земли, я считаю, что это Неправильно. Давайте вести разговор О том, в первую очередь, в рамках Минских соглашений, что Дебальцева Должна контролировать украинская влада. Контролирует она сейчас? Нет. Почему мы начинаем делать Какие-то уступки? Мне, например, Как простому человеку, это тоже непонятно. Угу. Дякуємо дуже. Дуже дякуємо. Юрій Золкін, голова військово-цивільної адміністрації Станиці Луганської.